Вот, наконец-то я приделала последнюю петельку последней картинки. Теперь можно будет ее уже повесить. Ой, странная она какая-то. С одной стороны утка, с другой заяц. Ой, лучше бы я развесила цветочки или фотографию любимой кошечки. А опять Дон Доныч что-то удумал. Ну ладно, буду делать, что велено. Ой, ой, ой. Оу, здравствуйте, здравствуйте, Марья Ивановна. Здравствуй, Добрый Миша. день. Подождите, стойте, ничего не делайте. Я понял, вы хотите повесить картину? Да. Подождите, я вам помогу. Я отодвину кресло. Стойте, не говорите ничего. Я отодвинул цветок, я возьму у вас картину и сам ее повешу. Здравствуйте, дети. Спасибо вам, Миша. Не стоит благодарности, я просто выполняю задание профессора Чайникова, повышаю, так сказать, культуру своего быта. Вон оно что. Да. Я-то думал, ты мне хочешь помочь. Марья Ивановна, я вам очень хочу помочь. Честно говоря, вообще не хочу этого делать. Ну так вот, Марья Ивановна, что дальше надо повесить? По заданию профессора. Нет, Марья Ивановна, интеллигентность и безграничная доброта у меня с детства. Вот с такого возраста. Понимаете? Ага. Ну ладно, тогда давайте берите эскимоса и повесьте его вон туда. Угу. Марья Ивановна, подождите, какой это эскимос? Это же индеец. Вы что, не видите? Посмотрите. Гордый профиль. Острый взгляд. Он собирается на тропу войны, понимаете? Это эскимос. Вид сзади. Вот голова эскимоса. Вот шуба эскимоса. Вот ноги эскимоса. Неужели вы не видите? Марья Ивановна, простите за мое воспитание, но, вы знаете, мне кажется, что ноги эскимоса очень соответствуют шее индейца. Батюшки. С ума, что ли, ты сошел? Вешай давай эскимоса на стенку. Не разговаривай. Дон Доныч распорядился. Хорошо, только ради вас. Спасибо. Что сегодня с ним? Ну, а мне надо приготовить еще одну картинку. Ой, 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 ой. Принцесса в короне. Ой. А что, картинка даже очень нормальная. И принцесса такая симпатичная. Ой, ну прямо я в молодости. Давай, Миша, бери и вешай ее рядом с эскимосом. Ага. Ну, вообще-то это... Ну, ладно, эскимос так эскимос, хорошо. Давай, давай. Ой. Ничего себе, принцесса. Я бы на такой никогда не женился, даже если был Кощеем Бессмертным. А, по-моему, очень даже симпатичная принцесса. Кто это, Чувыр? Это дама? Мама дорогая, что это такое? Это ваша симпатичная принцесса. Да ты что, с ума что ли сошел? Совсем другой портрет. Какая-то бабка старая. Как вы выражаетесь? Дама бальзаковского возраста. Ты что, издеваешься, что ли, надо мной? Я над вами не смею. Может быть, это вы шутите надо мной? Да как ты смеешь? Хоть бы извинился. Извините, пожалуйста. А за что? И ты еще себя считаешь интеллигентным человеком. Я не знаю, кем я себя считаю, но уж точно не виноватым. Да зачем ты подменил портрет? Я ничего не менял. Не лги мне, Миша. Рассказывайте, я не менял. Не лги мне, подменил портрет. Подменил портрет. Я не менял, ничего. Куда еще дальше? Здравствуйте! Здравствуй, Марин. Можешь с завхозницей нашей не здороваться? Кувалдин, я не понимаю, почему я не должна здороваться с главным заместителем профессора по хозяйственной части. Здравствуйте, Марья Ивановна. Здравствуй, Марина. Миша подменил портрет и не хочет в этом признаваться. Я не менял. Какой портрет? Портрет принцессы. Я попросила Мишу повесить его для сегодняшней передачи. Так велел профессор Чайников. Марья Ивановна дала тебе портрет принцессы, который ты должен был повесить для передачи. Так просил профессор. Угу. Я его повесил, вот он висит. Михаил повесил этот портрет. Он подменил портрет и не хочет в этом признаваться. Марья Ивановна сказала, что ты подменил портрет. Ты не хочешь в этом сознаваться? Ой. Я все поняла.
Пойдемте, Марья Ивановна, я вам что-то покажу. Миша, Марья Ивановна дала тебе вот этот портрет? Этот. Марья Ивановна, вы дали Мише вот этот портрет. Этот. Все шиворот на выворот. То же самое, только наоборот. Так не бывает. Еще как бывает. Эти картинки известны очень давно. Взять, например, вот этого утку-зайца. Его нарисовал художник Ястров еще в позапрошлом веке. Он опубликовал эту картинку в одном немецком журнале. И немцы, да и не только немцы, потом еще долго обсуждали, как такое можно увидеть, придумать и нарисовать. А действительно, профессор, как такое можно увидеть, придумать и нарисовать? Увы, Мариночка, этого я не знаю. Как, профессор? А я думала, что вы все знаете. Нет, не все. Но к нам сегодня придет художник, который умеет рисовать вот такие удивительные картинки-перевертыши. Ой, художник. Да. Дон Доныч, да что же вы молчали? Он же будет, наверное, всех нас рисовать. Может быть, он меня нарисует? Боже мой, и батюшки. На мне же лица нет. Марья Ивановна, ну у вас лицо на месте. Это лицо на месте. Ни губ, ни глаз, ни прически. Пойду хоть передник сниму. Ой, ой. Ой, дайте. Здрасте, профессор. А, кстати, здравствуйте, Миша. Марин, а что значит ни губ, ни глаз? Кувалдин, не приставай, иначе я ничего не успею нарисовать. Нарисовать? Видите ли, Михаил, женщины, они в чем-то похожи на художников. Особенно перед зеркалом. Только женщина, она рисует и создает себя, а художник рисует и создает картину. А есть такие художники, которые создают картины-перевертыши. А, это шивороты на вывороты. Ну, можно и так сказать. В общем, к нам сегодня придет художник, который рисует такие необычные картины. Здорово. Такие картины вверх ногами. Супер. А, кстати, он нас научит вот эти вверх ногами рисовать. Марин, ну как можно этому научиться? Ну, почему бы нет? Но, знаете ли, прежде чем научиться рисовать, нужно научиться видеть. Профессор, ну вижу я хорошо. У меня 5 с плюсом зрения. А у меня на -3. Но это, вернее, у меня очки на -3. А в них я вижу тоже на 5. Я не об этом. Дело в том, что многие люди смотрят на обычные вещи обычным взглядом, а художники несколько иначе. Ну, я вам сейчас кое-что покажу. Вот, посмотрите. Как вы думаете, что это такое? Череп? Нет. Инопланетянин. Нет. Даю подсказку. Это самый обычный бытовой предмет. Небольшой. Примерно, ну, вот такого размера. И вы каждый день держите его в руках. А иногда и по нескольку раз в день. Особенно Миша. Я не знаю, что это такое. У меня такого предмета дома точно нет. Такой предмет есть в каждом доме. Потому что это самая обычная ложка. Да-да, ребята. Если взглянуть на самую обычную ложку со стороны ручки, то есть вот с такого необычного ракурса, то получится вот такая картинка. Никогда не смотрела на ложки со стороны ручки. Ложка? Я всегда смотрю на ложку со стороны обеда. А так и не скажешь. Это еще что? Можно так нарисовать прямую линию, что она не будет казаться прямой. Профессор, ну вот это уже дудки. Вот не надо, пожалуйста. Как это так? Ну это невозможно.
А вот смотрите. Эти прямые линии параллельны, как рельсы железной дороги. Как две стороны одной линейки. То есть, профессор, вы хотите сказать, что здесь все нарисовано ровно? Совершенно ровно. Профессор, ну видно, что здесь все криво. Они какие-то кривые, смотрите, они такие вот. Ага, а вот давайте-ка проверим линейку. Давайте. Прикладываем линейку к верхнему краю этого рисунка. Видите? Верхняя линия прямая. Да. Опускаем чуть ниже. Точно. Прямая. Прямая. Идем еще ниже. Прямая. Вот это да. Такие штучки называются оптическими иллюзиями. Эти линии абсолютно прямые. Не может быть. Здесь все криво. Мы сейчас это проверим. Миша, Знаю, лабораторный стол. Профессор, ваш трон. Марина, Миша, смотрите. Смотрим. Мы можем даже взять и отрезать часть этого рисунка, чтобы убедиться, что все линии здесь абсолютно прямые. Марина, дайте, пожалуйста, ножницы. Пожалуйста. Что и требовалось доказать. Профессор, скажите, пожалуйста, а есть еще вот такие вот картинки? Сколько угодно. Стоп, хватит с меня этих иллюзий. Все, надоело. В жизни все не так. В жизни все просто. Вот стол, пожалуйста, квадратный. Одна поверхность, штука одна. 4 ножки. Или вот, например, лежит полоска, да? Ну что, видно, 2 стороны. Все просто. Говорите, все просто? Все просто. 2 стороны. 2 стороны. Марина, у вас есть клей? Да, конечно. Давайте сюда. Пожалуйста. Дайте-ка мне, Миша, эту полоску. Сейчас мы сделаем с вами вот что. Мы склеим из этих полосок 2 кольца. Причем одно кольцо мы сделаем самое обычное, прямое. А второе, прежде чем склеить, мы 1 раз перекрутим. Видите? А теперь, Миша, Марина, возьмите по одному кольцу. Я чур вот это нормальное возьму. По одному фломастеру. Ну почему Марина всегда выбирает? Почему девчонкам надо уступать? Опять мне достался красный фломастер. Я синий хотел. И закрасьте по одной стороне каждого кольца. Я все, закончила. Вот, закрасила одну сторону, как вы просили. А что теперь? А теперь мы ждем Мишу, пока он закрасит свою одну сторону. Вот, Миш, ты капуша, а? Ну вот я бы за это время уже бы 2 стороны бы разукрасила, а ты все с одной копаешься. Ну ты даешь, Миш. Ты что, до 2 считать не умеешь? Тебе же сказали с одной стороны закрасить, а ты с 2 закрасил. Да я вроде с одной стороны закрашивал. Все потому, что теперь у этой ленты всего 1 сторона. Так не бывает. Бывает. Разрешите? Такая лента называется лентой Мёбиуса. У нее на самом деле 1 сторона. Как вы думаете, что будет, если вот такое простое кольцо разрезать вдоль на 2 части? Понятно, что будет. 2 кольца. Попробуйте. Вот. Получилось 2 кольца. 2 браслета на обе руки. Бело-синий. Вам очень идет. Спасибо. А теперь вы, Миша, попробуйте разрезать вот эту скрученную ленту вдоль. Че, я девчонка, что ли? Зачем мне 2 красных браслета? Ой, давайте я разрежу. Давайте. Лишний браслет мне никогда не помешает. Ой, у меня получилось одно длинное ожерелье.
Так не может быть. Ну вот, на, сам посмотри. Такое ожерелье я могу не то что на руку, а на голову надеть. Не, на голову ты не наденешь его. Ну, сейчас я еще разрежу один раз, и тогда точно надену. Нет, вот тогда у вас точно не получится надеть его на голову. Почему? Потому что, если вы разрежете эту ленту еще раз вдоль, ну, разрезайте. То у нас получится не одно длинное скрученное ожерелье, а два кольца, хитро сцепленные между собой. Ничего себе. Очень трудно надеть на голову ленту Мёбиуса. Гораздо проще, Марина, вам надеть на голову вот эту открытку. Вы даже сможете пролезть через нее. Через эту открытку? Но, профессор, как можно пролезть через открытку? Может быть, сделать дырку посередине? Но я все равно тогда не пролезу через нее. Давайте возьмем эту открытку и сделаем в середине ее вот такой надрез. Смотрите внимательно. Именно надрез. Мы ее не разрезаем пополам, а надрезываем посередине. Смотрите, Марина, в такую дырочку вы, конечно, еще не сможете пролезть. Видите? Получилась испорченная открытка. В такую дырку даже я не пролезу. Нет, подождите. Вот теперь складываем и с разных сторон надрезаем ножницами с одной стороны. Теперь с другой стороны. Ну вот, что у нас получилось? У нас получилась испорченная открытка. На этот раз я согласен с Мариной, профессор. А теперь смотрите. Раскрываем открытку. Марина, вы можете ее не только на голову надеть, но и пролезть сквозь открытку целиком. Здравствуйте, здравствуйте, дорогие ребята! Сегодня к нам в гости пришел очень интересный художник Мольберт Передвижников. Здравствуйте, профессор. Здрасте, здрасте. Здравствуйте, ребята. Проходите, проходите, мы вас уже очень давно ждем. Ой, художник еще не приходил. Марья Ивановна, проходите, пожалуйста, мы вас очень давно ждали, садитесь. Надеюсь, это не по заданию профессора? Нет, мы вас просто очень уже ждали. Вы не представляете, что они здесь делали без вас. Меня такое заставляли делать. А вы знаете, мы действительно вас очень ждали всех. А скажите, пожалуйста, вы действительно тот самый художник, который рисует картины вверх ногами? Нет, собственно говоря, я вверх ногами не рисую специально. Клянусь вам своей треуголкой. Ну, у вас не треуголка, у вас беретка. Не, беретом я не клянусь. Он у меня любимый. Да рисует он, рисует. Скажите, а вот вы могли бы нарисовать меня вверх ногами? Нет, меня! Нет, меня. Скажите, кто здесь, в конце концов, главный заместитель профессора по хозяйственной части? Это я. Вы все неправы, подождите. Вы должны нарисовать меня, потому что меня кверх ногами рисовать легче всего. Это почему это тебя легче рисовать кверх ногами? Да, почему это тебе? Потому что, чтобы нарисовать художнику меня кверх ногами, ему не надо вставать самому кверх ногами, потому что я сам могу встать кверх ногами. Погодите, что вы делаете? Я разве говорил, что я собираюсь кого-то рисовать вверх ногами? Ага, а нарисуйте, знаете что, профессора вот так вот и меня кверх ногами. Да нет, погодите, кто вам сказал, что я собираюсь вас ставить вверх ногами? Вы. Вы сказали. А что, это очень интересная идея. Действительно, нарисуйте нас, как вот на этом портрете. А я буду кверх ногами стоять. Нет, с одной стороны буду я, а с другой стороны Миша. Я кверх ногами. Да я тоже умею стоять вверх ногами. Это будет мой портрет, потому что чем мы хуже молодых? Прекратите! Я никого из вас рисовать не буду. Клянусь вам своим беретом. Ну почему? Меня кверх ногами, посмотрите. Прекратите, что вы делаете? Просто женщина.
Давайте. Хорошо! Итак, нарисуем лицо. И не забываем, что в результате мы должны получить два лица. Для этого каждый раз, когда мы рисуем какую-нибудь деталь лица, мы переворачиваем наш рисунок и проверяем, что получилось. С чего начнем? С прически. Великолепно. Потому что прическа это залог успеха. Это самое главное в человеке. Прическа – это так хорошо. Вот здесь как-то на портрете не очень. Какой-то, я бы сказала, ну какой-то растрепон прям, да, Дон Доныч? Как-то… Зато если этот растрепон перевернуть, то мы увидим, что получилось. Смотрите, получилась борода. Ага, борода. Только вы знаете, вот как-то не очень вот здесь вот. Правильно. Вот там, где не очень, мы подправим. Ведь именно для этого мы и переворачиваем рисунок, чтобы посмотреть, что получится. А теперь сами видите, что получилось. С одной стороны борода, а с другой стороны великолепная прическа. Прическа – это зеркало души. Что? Правда? А я всегда считал, что зеркало души – это глаза. Вот теперь мы нарисуем глаза. Ну кто же рисует глаза посреди лица? Не знаю, мне кажется, ну что это за глаза? Какие-то две точки, очки, бровей даже нет. Это как-то примитивно. А давайте-ка перевернем рисунок. Опа! И что мы видим? Теперь это как будто бы нос, что ли? Как будто бы. Самый настоящий, широкий, здоровый, крепкий нос. Дорогие ребята, когда вы будете рисовать ваши перевертыши, старайтесь не делать ничего сложного и почаще переворачивайте ваш лист. И помните, всю красоту вы можете навести потом. Совершенно верно, профессор. Давайте теперь нарисуем рот. Переворачиваем. На что это похоже? У нас получился рот на лбу. У нас действительно получился рот на лбу. Ну подождите, а что же делать? Исправлять. Давайте нарисуем рот какой-нибудь одной сплошной линией. Например, вот так. Переворачиваем. Что это вам напоминает? Мне кажется, что похоже на морщину. Точно. Марья Ивановна, вы молодец, клянусь своим беретом. Итак, у нас с одной стороны рот, а с другой стороны морщина на лбу. С одной стороны нос, а с другой стороны дужка для очков. Да, не забыть про уши. Да, уши, пожалуйста, уши. Не перебивайте меня. Меня посетило вдохновение. Вот так. Маленький штрих, и портрет готов. Да. А мне кажется, он немного похож на меня. Да. Нет, он похож на Кувалдина, посмотрите. Подождите, какой на меня? Во-первых, я не ношу очков, во-вторых, что это за волосенка здесь? Не, у меня нет бороды, какой нет, на меня да, похож? да. А если перевернуть? А Давайте если мы перевернем. перевернем? Вот, на Мишу А Кувалдина я очки не похож. ношу, как на меня может быть Ну похож? и что? Я Может, очки это не очки ношу. от А вот- солнца? Художник имеет право на фантазию. Волшебных сказок, мир рисунков, грез и снов. Мир, где 3 собаки перельются в 3 коров. Мир, где в синем сумраке сознание кружа
страшный злой тигрище превратится вдруг в малыша. Мир, который из себя зеленый человек вытянет, наполнит и оставит вам навек. Мир, в котором все не так, не просто, но легко. Этот мир не где-то там, этот мир не где-то там, где-то далеко. Этот мир не где-то там, этот мир не где-то там, где-то далеко.